Привет! Давай сегодня поиграем вместе. Будет интересно. Осмотрись вокруг, и если тебе что-нибудь покажется интересным, просто выбери это мышкой. Я думаю, мои друзья приготовили для нас много интересных игр. Где-то здесь должна быть моя бабуля. А, вот же и она! Привет, бабуля! Здравствуй, Лунтик. Здравствуй, Лунтик. А что ты тут делаешь, бабушка Капа? Да вот, вышла полюбоваться на лес. Ух ты! А давай любоваться вместе. Хочешь, я немного расскажу тебе о нашем лесе, Лунтик? Конечно, бабушка. Тогда спрашивай. Я могу рассказать обо всем, что ты здесь видишь. Кликни мышкой на то, о чем хочешь узнать побольше. Лиса. Этот хитрый зверь хоть и живет в лесу, но часто наведывается к людям, чтобы поживиться за их счет. Лиса очень часто ворует кур. Это кабан. Он тоже живет в нашем лесу. Лучше его не трогать. Характер у этого зверя скверный. А зачем ему такие клыки? Ими он роет землю, чтобы достать вкусные корешки и желуди. А это растение? Такое красивое! Да, Лунтик, это растение. Оно называется береза. Березка. Самое красивое деревце в нашем лесу. Это медведь. Самый сильный в нашем лесу зверь. Ух ты, какой большой! Он очень любит сладкое, особенно мед, а зиму всю спит у себя в берлоге. Это дуб, очень полезное лесное растение. Оно кормит своими желудями очень многих птиц и зверей. Такой большой и крепкий. Когда ты большой, нужно быть добрым и помогать другим. Это дятел, лесная птица. Он работает доктором, лечит деревья от жучков, которые живут под корой. Ой, это, наверное, щекотно, когда у тебя под корой кто-то живет. Да, Лунтик, особенно, когда даже пошевелиться не можешь. Ой, а кто это там такой смешной? Это сова, ночная птица. Она охотится на мышей и может полностью повернуть голову назад. Земляника – лесная ягода. Она похожа на клубнику, только очень маленькая, зато очень вкусная. Лиса. Этот хитрый зверь хоть и живет в лесу, но часто наведывается к людям, чтобы поживиться за их счет. Лиса очень часто ворует кур. А что это такое зеленое и колючее? Это такое растение, называется елка. Растение? А где же листья? У елки вместо листьев иголки. Зато она и зимой, и летом зеленая. Это папоротник, одно из самых древних растений в нашем лесу. Он никогда не цветет. Бедненький. Ему не нужно цвести, Лунтик. Он и так отлично себя чувствует. Ну вот, кажется, я все тебе и рассказала. Интересно? Очень интересно, бабуля. Спасибо.